Как Ну, представьтесь, пожалуйста, на камеру, чтобы я понимал. Ну. Полицейские управления патрульной полиции Ленинской области, родовые полиции, суд, в принципе, згідно статьи 40, коррекция видеофиксации. Дуже приемно. Так. Как до вас можно звертаться? Громадянин. Пане водитель, надайте, ну, пожалуйста, посвящение водителя, ответственные категории. Скажите мне, пожалуйста, причину зупинки. У вас было зупинено На підставі частини першої пункту 3 статті 35 закону України про сінанду провідця, а саме те, що є інформація, що водій транспортного засобу може бути причинним до чининня адміністративного, кримінального чи дорожньо транспортної пригоди. Будь ласка, або його транспортний засіб може слугувати об'єктом вчинення даних правопорушень. Будь ласка, покажіть мені на цю інформацію. Что, Про что, то, что эта машина причетна, да. Весьма Да, да, да. И да, вот, да. да. Покажите, будь ласка, да. Так, а ну, давайте я, пос... я подивлюсь. Давайте, показывайте. <плотный noise> что... Потому что э, нету <плотный noise> причины. Показывайте, <плотный noise> показывайте, пожалуйста, э, что вас смущает в моей машине. Мене? Да.

Ну, вот, есть? это, вот это подряпина. Так. Вы ее увидели, вот когда вы ехали. Когда я ехал, вы увидели подряпину. Вот там да? вот у меня подряпин лакофарбового. Да? Вот это меня остановили, потому что у меня есть ознаки ДТП. Да. Ну. ну а дайте, Не хочу, вы неправомерно меня остановили. Я вас Вы меня остановили неправомерно. Правомерно. А давайте, а давайте сейчас вот, э, вы говорите, согласно закону, Давайте посмотрим ваше свидетельство, ваше удостоверение. Посвещение. И побачимо посвященное, да, посвященное да. полицейскому. Оно посвященное, или оно не посвященное? Посвященное. Покажите, будь ласка. Покажите. Ні, Нет, нет, нет. А с обратной стороны можно? Полиция. А где тут написано, да. что тут... Э, ну, если вы жалуетесь посвящения, звоните Хорошо. Давайте дальше. Дивіться, от у мене бризовики є, да? А на вашій машині бризовиків нету. От, нету бризовіков. Давайте складемо постанову на водія цієї машини. Давайте. Давайте складемо поставити. Дуже приємно. А, а они там передбачены конструкции? Я... А вы А вы почитайте. А вы ориентуетесь? Да. А я читаю. Я а вы читаете. А я читаю. А там, а вот останавливают, а... ваши коллеги останавливают и говорят, машина, которая не предусмотрены брызовики и выписывают штраф за то, что их нету. Ну, а это я... же не важно, это же не важно, они предусмотрены или нет. Главное выписать штраф. Там, Давайте при... выпишем там... и будет вам постанова. Вы правда Будет он... руку читали? Да, ну, я так читал. Ну, это не конструкцией. Правильно. О! А ваши коллеги выписывают. Да, не передбачены. Да, так идите до да, коллеги, питайте они, Так что? им все равно. Ну, так, поїхали. им все равно. На выклик? Да. Все, будьте здоровы. До свидания. Да. Оказывается, не виноват.